Вільна промисловість сьогодні переживає найкращі часи у зв'язку із зниженням попиту на продукцію. Це спричинено загальним спадом виробництва у промисловості регіону. Натомість у сільському господарстві непогані показники за рахунок цьогорічного високого врожаю. Про це повідомив голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький. Сім місяців область індекс реалізованої промислової продукції около 91%. тобто 9 с небольшим процентом у нас сегодня объемы падения промышленной продукции. В то же время в сельском хозяйстве у нас 10% рост. В основном за счет растениеводства. То есть можно сказать, что выполнение бюджета оно напрямую связано с объемом производства промышленной продукции, сельского хозяйства, строительства, состояния товарных рынков. И, естественно, учитывая, что наблюдается падение некоторое можно говорить, наверное, и о падении регионального продукта. Около 10%, 9,8% где-то металлургии падения, но учитывая, что металлургия там составляет зависимости от ну, месяц месяц не приходится, от 35 до 40%, естественно, это в первую очередь влияет. Хотя есть снижение объема производства, дошел уже как бы вот падение металлургии до металлургического машиностроения того же, есть снижение по машиностроению, оно тоже влияет где-то балансирует химическая промышленность, то есть так, незначительный рост, или незначительная совершенно в десятых долях процентов падения помесячно. Но можно говорить уже о том, что все-таки июль к июню уже начинает наблюдаться рост, и есть у нас и по августу, вот сегодняшние дни показывают, что где-то среднее суточное производство чугуна где-то 36 тысяч, Стали 35, проката 29, то есть чугун к прошлому году где-то плюс 2%, ну к этому же периоду, а стали прокат минус 1. Ну как на круг чуть-чуть незначительное есть повышение. Вообще можно, конечно, сказать о том еще, что область в металлургическом секторе из-за цен и объемов по итогам первого полугодия недополучила порядка 7,5 миллиардов гривен, из которых где-то 4. З половиною за що цін зниження ціни і десь около трьох мільярдів за що об'йому. У сільському господарстві добрий цьогорічний врожай. Проте він призвів до зниження цін на зернові, що не може не засмучувати аграріїв, а от вартість хліба не зростатиме. Ми збирали ранніх зернових мільйон 850 тисяч тонн. З учетом того, що часть кукурудзи скосили на силос, де із 107 у нас останеться з куборки 95. То есть можно ожидать где-то порядка 2 миллиона 100 тысяч тонн зерновых. Это где-то будет второй, третий результат за всю историю Украины. Максимальный у нас был в 2011 году 2 350. В прошлом году урожай у нас был всего 1 миллион 670. Для аграриев этот год в части физических объемов он удачный, в части цен неудачный. И я думаю, удачный вряд ли будет, потому что рекордные урожаи кукурузы в мире. И сейчас, я думаю, наших аграриев ждет вторая волна снижения цен. Они надеются, что они продадут дороже тоже зерно. Но, скорее всего, из-за начала уборки кукурузы наши элеваторы не готовы будут принять такой объем, наши порты автодороги, железные дороги, отсутствие зерновозов не смогут переработать это все, и снижение будет. Но с другой стороны, это может положительно сказаться на продовольственной безопасности, потому что наши мелькомбинаты, хлебозаводы уже сейчас делают по достаточно низким ценам запасы зерна. И можно говорить о том, что в ближайший год может быть стабильная цена на хлеб. То есть что может население успокоить. Причем очень много зерна сегодня именно продовольственного. А вот прибыли ни по кукурузе, ни по пшенице, да и по подсолнечнику, у которого тоже достаточно высокий урожай, но очень низкие цены, процентов на 20-30 дешевле прошлого года. Наши аграрии не получите. А население может быть спокойно. У нас есть некоторое падение, где-то процента 3 по животноводству. В основном это связано именно с птицеводством. Дело в том, что в связи со строительством крупной фабрики в вот Винницкой области, именно как раз вот Крым, Донецкая область, там где это холдинг большой, есть такой известный Бахматюк, и он реструктуризирует свой бизнес, где-то закрывая, снижает производство яиц и птицы на своих фабриках, которые были построены ранее. Но я думаю, что это временный такой процесс, наверное, это может связано с нехваткой оборотных средств, возможно, с какой-то переориентацией на другие рынки. Я думаю, тут мы поправимся. Незначительно есть снижение по КРС, при том, что на и на одну корову у нас растут. Еще одно питание, что выникло під час спілкування ученика области и с читателями «Комсомольской правды» – это реализация на Донеччине медицинской реформы. Андрей Шишацький запевнив, «Наступный рек так и нет, поточного, будет присвящен районным лекарням, які потребують особливої уваги». Были в пятницу мы выездное заседание комитета экономической реформ Волновахи. Ну, что можно констатировать по крупному? Нет больших изменений сегодня в Волновахском районе. Тех, которые должны были быть, согласно реформе, согласно вложенных денег. Есть сегодня субвенция по людям, которых извиняюсь, высокое давление. Но тем не менее, в Волновахе эти лекарства удешевленные можно получить только в одной больнице. Тут говорит о том, можно, что не местная власть, руководство района, потому что в том же красном Лимане, куда мы по решению отправляем их на учебу, есть возможность приобрести и в других аптеках по району. То есть есть, когда есть желание, а так получается, в прошлом году несколько миллионов этой субвенции просто не было освоено и отправлено. То есть людям возможность не дали удешевить лекарства. И сегодня по области есть эта проблема, в частности в Волновахском районе, там освоение в районе, по-моему, 8% всего. А уже прошло больше полугода. Теперь, что касается дорог. Чтобы медицина была доступна, должны быть нормальные дороги. И я встречался в субботу с руководством автодора и в первую очередь поставил именно как раз по вопрос по дорогам, которые разрушены были вследствие деятельности тех же карьеров, потому что амбулатория находится в одном селе, а туда 5 километров практически непроездной дороги. Что касается самой больницы, можно говорить о том, что только родильное отделение в хорошем состоянии после ремонта за счет спонсорских денег. Что я хочу сделать? Я хочу в следующем году забрать на областной бюджет вот эти районные больницы, все, и сделать акцент то, что непосредственно людям надо, чтобы это ощутили и люди, и сами врачи, то есть увеличить медицинскую составляющую. А это надо в первую очередь увеличить снабжение лекарствами. И необходимо либо заменить, либо создать для врачей такие вот серьезные рабочие места. Ставил главврач ЦРБ Александр Николаевич вопрос, что им нужен кювезик. Не тот, который у них стоит. У них он вроде есть для галочки, но ему 10 лет, и они его больше ремонтируют, чем он обслуживает. А, к сожалению, всех не отвезешь в центр материнства и детства, потому что приходит женщина, вот она родила маловесного ребенка, ну или с какими-то патологиями, надо его поддержать. Мы это записали в протокол, и первоочередное, я еще раз вижу, что все родильные отделения, в том числе и в Алмавахе, должны быть обеспечены нормальным оборудованием, родильным залом, кювезиком, дыхательным оборудованием для малышей и мам. Ну и надо сделать элементарный капитальный ремонт.